Разноцветный туман окутал улицы греческого городка Галаксиди. Здесь проходят традиционные мучные бои. Участники праздника бросают в друзей и случайных прохожих горстки подкрашенной муки. Так здесь отмечают завершение карнавального сезона. Это очень здорово, правда, замечательно, яркий праздник. Мне понравилось, и я присоединился. Это славно, просто замечательно. Все вокруг ошеломляет, музыка, этот яралаш, и все сливается в одно целое. Традиция праздника уходит корнями в начало 19 века, когда Греция находилась под властью Османской империи. Турки запрещали грекам проводить карнавалы, но те все равно выходили на улицы, посыпали лица золой и танцевали. Со временем на смену золе пришла подкрашенная мука. В этом году на праздник привезли 2,5 тонны муки. Городские власти говорят, что после мучных боев стены зданий отмывают неделю.